Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Загадывайте себя, думайте о себе. Не забывайте, что расклады общие. Для личного расклада пишите в Телеграм. Так, что для вас стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, и сердце успокоит. Так, стучит. Возможно, какое-то приятное времяпровождение. Может быть, какой-то сабантуйчик, праздник у кого-то. Во всяком случае, назревает некая стабильность и удовлетворение своего какого-то желания. Потому что здесь желание связано с каким-то принцем, который молчал где-то, сидел в затишье. Принц не принц, король, рыцарь, больше рыцарь, полукровка. Здесь нарисуется человек. Скажем, проявится по-легкому, но на самом деле он не такой уже и плохой, хоть и в молчанке был. Гремит. Так, гремит. Все-таки какой-то принц к вам бежит. Здесь встречу планируют с вами, но пока что не решается. То есть вы ждете этого человека. Вы, скажем так, может быть, даже уже и в какой-то степени как не надеетесь на какое-то чудо. Но здесь приятное времяпровождение будет у вас с ним. Здесь какой-то осознанный выбор в вашу сторону идет. Взаимность какая-то идет с ним. Здесь не просто так проявление. Здесь много думал, решал, взвешивал, обдумал. Ну, человек здесь нацелен очень-очень даже на вас, на нормальные отношения. Двери откроют. Какие-то перемены идут в вашу жизнь. Какая-то затянувшаяся ситуация, которая не давала покоя, из которой, может быть, вы не видели даже выхода из этой ситуации. Ну, очень, кстати, наматывали себя по ней. Прояснится, связано с мужчинкой. У вас тут пока что все с мужчинкой связано. Мужчинка, о котором вы думали, точно так же думал и о вас. Тут у вас затянувшаяся ситуация, нет, знаете, как вы сидите, думаете, он сидит, думает, ну какое-то прояснение назревает с этим человеком. На сердце что-то вы тут решаете, какие-то вопросы, пытаетесь понять, прояснить для себя. Ну, скажем, пытаетесь понять, прояснить. Здесь двойная ситуация. Здесь, во-первых, пытаетесь какие-то рабочие, деловые моменты решить. Может быть, кто-то решает финансовую ситуацию, что-то пытается получить, не получается, кто-то палки в колеса ставит, вы пытаетесь бороться с этими людьми. Но вам удастся решить этот вопрос. Даже если вам кажется, что вы ничего не понимаете, что делать, как быть, вы найдете выход из этой ситуации. Здесь однозначно какие-то финансовые перемены будут. Перемены будут в лучшую сторону. Здесь главное не сдаваться, а действовать. Под сердцем. Под сердцем некое отстранение, уход в себя, возможно, какой-то. Под сердцем вы в мыслях о каком-то принце. Принце, который затаился, но он к вам вернется. Это вот о нем расклад идет. Завис в своем каком-то состоянии несчастного персонажа, но тем не менее, вы еще будете вместе, и ваше его желание быть вместе, оно на исполнении по этой карте. Здесь у вас идут новые перемены, разговор какой-то будет, причем вы будете довольны этим разговором, с пользой для вас. Сердце успокоит. Не мешало бы вам немножечко отдохнуть, очень много на себя взвалили обязательств. Ну, то, из-за чего вы переживаете, из-за чего вас тяготит, вот ваш принц идет. Понятно? Весь расклад, он что-то рыцарный какой-то тут выпадает. Рыцарь, там два рыцаря. Короче, не дорос он до короля. Нет, там какой-то королик нарисовался. В общем, не все потеряно с ним. Но он как немного вас, не то чтобы побаивается, теряется на вашем фоне, скажем так. Да? Поэтому он в таких энергиях и выпадает недоросшего персонажа. Но это не значит, что это молодой какой-то парень. Это может быть и дед пенсионного возраста. Но просто, что в таких энергиях некого неуверенного, незрелого.
Короче, сердце успокоит, появится человек, который вам исполнит желание. Человек, которому вы сомневались, что нужна, но вы ему действительно нужна. Здесь человек, который боялся брать обязательства, боялся какие-то, знаете, там, короче, ответственность на себя брать, но все-таки для себя он понял, что ему хочется быть с вами, и здесь будет брать ответственность, ну, скажем так, атаковать вас. Ему тоже без вас плохо. Но вы как-то гневно милость смените, не пытайтесь его уколоть, ущипнуть, вывести на него свои обиды какие-то, не вздумайте этого делать, понятно? Поэтому у вас идут перемены. По этой карте вы будете довольны по максимуму.